Представь. Город, где даже камни пахнут морем. Где нет ни одной похожей колонны или дворца, а разноцветный мрамор, а мозаик, а воздушные мосты. И вдалеке появляется золотой город. Отсюда флаги, вымпелы, карнавал. Тут выхожу я. А можно я выйду вся в белом? Можно. Вся-вся? Абсолютно. Дамы и господа! Шоу продолжается! Thank you.
вторник начался сентябрь. Дождь лил всю ночь, все птицы улетели прочь. Лишь я так одинок и храбр, что даже не смотрел вам вслед. Пустынный небосвод разрушен, дождь стягивает просвет. Мне юг не нужен. Здесь захоронены живьем, я в сумерках брожу жневьем. Сапог мой разрывает поле, бушует надо мной четверг. Но срезанные стебли лезут вверх, почти не ощущая боли. А прутья вверх, вонзая розоватый низ, болото не слетает. Сегодня закончено, все, идем домой. 1 евро, теперь дай 1 евро за тирать. Какая грана, что? Там морти. Морти, кани, где ты гафа? Ты там морти, ва. Ты зини, но грана не тебя тирит фора, а? О, мама! Венеция, ты муори. Венеция, appoggiata sul mare. Dolce ossessione degli ultimi suoi giorni tristi, Venezia la vende ai turisti, e cercano in mezzo alla gente l'Europa o l'Oriente.
Santo Benedicto. Santo Benedicto. Canta. Я лечу за тобою, как перо над водою. Ребята, давай, сейчас зайду. Не зови меня, не стою, не ругай, а то завою. Я с тобою, как с немою, как зеленою тоскою. То ли крик за рекою, то ли мир идет горою. Я лечу за тобою, как перо над водою. Наринай, наринам, наринай, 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 наринам, наринай, наринай. Эх, сорвалось. Я лечу за тобою, как перо над водою.